здоров ли, князь? Что приуныл ты, гость мой? Что ты так призадумался? Аль сети порвались, аль ястребы не злы, и с лету птиц не взбивают. Возьми моих, и сеть крепка, и ястребы надежны, а сокол мне более не живется. Все пленником себя ты здесь считаешь, а разве ты живешь как пленник? Но не гость мой. Ты ранен, битвы при Каяле, и взят дружиной в плен. Мне отдано по руки, а у меня ты гость. Тебе почет у нас, как пан. Все мое к твоим услугам. Жив с тобой, дружина тоже. Ты как пан, не живешь, живешь ты так, как я. Разве пленники так живут? Так ли? Князь, ты здесь не пленник мой, ты ведь гость у меня, дорогой. Мой друг, верь мне, ты, князь, мне полюбился. Отвагу твою, да за удаль в бою, я уважаю тебя, князь. Ты люб мне был всегда, знай. Да, я не враг тебе здесь, я хозяин я твой, ты мне гость дорогой. Так поведай же мне, чем же худо тебе, ты скажи мне. Хочешь, возьми коня любого, возьми любой шатер, возьми булат. Советный меч дедов, немало вражьей крови, мечом я этим пролил, не раз моя кровавы, ужас. Я смел, страх.
твоим, а союзником верным, а другом надежным, а братом твоим мне хотелось быть. Ты поверь мне. Хочешь ты пленницу с моря дальнего чагу, невольницу из-за Каспия? Если хочешь, скажи только слово мне, я тебе подарю. У меня есть красавицы чудные, косы, как змеи, на плечи спускаются, очи черные влагой потернуты, нежно и страстно глядят из потемных бровей.